З вересня, 10 вересня. В КПК, ЦПК зміни не внесені. Варчі, але в ЦПК питання, стационарне... Так, виключення камери. ЦПК регулюється камеру стаціонарного пристрою. Це Так, ось, камера. Виключення камеру. Я з того включити камеру. Я не буду виключати камеру ще. Що... Є на що сина 311 закону України по суду. Його зміни не внесені. Вони були внесені з 30 вересня. це пока регулює питання стаціонарної техніки. У мене противна відео техніка. Не є учасником судову, не є учасником судову. Ще раз, можете, будь ласка, я вільний слухач. Я розумію, ви не маєте права зібрати. Має право. Стаття ну, это... 11, ви, 11. Ви, закону ви, України про солодки для статусу суддів. Суддя вам, вам заплатила. Я не зрозумію, чи не писав чого, вона мені заборонила. Суддя заборонила. Почитаєте що... ЦПК? Да. Я добре знайомий не з ЦПК. Ви не розумієте. Ви не я розумію. Вносилось питання? Було питання про зіскування не... судового процесу? Відповідно, відповідно, частина третя, стаття 12. 12, закону України. Це що ви вивчили? Це що я вивчив. Я, я знаю, це що багато інших негативних фактів. Ви вийшли? Ні, я не вийду. Ум-сам.

На основании того, что письменно согласен снять меня я не дал. Порядок. Ознакомлены с порядком? Ознакомлены да, с порядком. Какой порядок? Если сторона сторону Во-первых, судебное задание еще не началось. А что вы говорите, почему мы должны попытаться? Мы Нет, ну физика не включена. В первую очередь, судовое у еще не началось. Ну, если как я говорю, вы не слухач, вы уже снимаете. Нет. Вы меня снимаете, когда я Мое право. Нет, нет, нет. Не, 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 Має право. Частина 3, статті 12, Закону України, про посуду всіх суддів. Регламентує. Конституція України. Я маю право на війну. Бо я і яке життя? Приватне. Зараз, зараз не приватне життя. Я прошу вибачити. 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 На підставі чого? На підставі статті ви взагалі ніхто. Тобто вільний, на підставі статті 6. Ви маєте право ви не маєте права знімати без согласия мене, як учасника процес. На операційний відеопристрій я можу знімати. Читайте води... внимательно закон, там написано, що маєте право только в тому випадку, якщо учасники процесу не возражають. Я учасник процесу. Я возражаю. Виключите, будь ласка, камеру. Це Проходить не необх... Необх... Необхідна. Читайте Згода внимательно сторони. закон. Я читав закон і читав це пока. І, і не... не є необхідною. Згода сторін на зняття проти процесі та інших особи е, учасники вільного процесу та інші особи мають бути присутні в відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові записи, а також е, використовувати портативні аудиопристорі, проведення в залі судового засідання, фото, кінозйомки, відео, звукозапису і застосування пристрою, а також стаціонарних пристроїв. Я прошу вызвать конвой, это человек, нарушающий порядок процесса, с целью является, я понимаю, создавать судебный процесс, правильно? Нет, Нет. целью является видеофиксация судебного заседания. Еще раз вам повторяю, фиксация процесса происходит участниками только в предусмотренном порядке. Винный слухач, в законе написано, мое право проводить аудиофиксацию, вы делаете видеофиксацию, вы разницу понимаете? Я вы делаю видеофиксацию на портативный. устройство. Вы слышите меня? Портативный вы устройство. Раз, в законе. В законе написано аудиофиксация, вы делаете видеофиксацию. Аудио и видеофиксация тоже написано. Вы читали закон, слышали, что судья сказал? сказала? Так. Я прошу выконкурировать и привести в порядок за себя. Вы слышали, что сказали, что техника. Это не социональная техника, это портативное видеоустройство. Да почитайте внимательно закон. почитайте разъяснения. Я Почитайте, читал, я почитайте, почитайте то, так, я по... так, чтобы не нарушать чужие права и все. Вы не имеете права Человек создать человека. Так его и снимайте, только не в зале судебного заседания. Вы в процессе находитесь? В процессе. Я возражаю. Ну вот вы бывает. ваше право возражать. Ну у вас нет права меня снимать. Вы сейчас снимаете меня. Я сейчас снимаю судебный процесс. Вы это публичная... Меня? На основании чего вообще вы возражаете? На основании Какая того, хитя? что это мое право. вы ко мне письменно не, не обращались, том, что будете снимать меня. Я не разрешаю. Какая статья? Чем вы вообще возражаете? Я что, с вами должен полемику вести или что? Ну вы сейчас со мной не ведете полемику, я вообще с вами не обращался. Вы снимаете меня, я вам запрещаю меня снимать. Я имею право. Я снимаю Какое право? Я не нахожусь вы с ним не у вас дома, чтобы вас и вас снимать. Я же нахожусь. Вы в... меня, как сниму... снимаете. Я сейчас нахожусь на общественном... Это общественное место? Это публичное мероприятие, да. Публичное мероприятие. Публичное мероприятие. Порядок предусмотрен? Порядок мероприятия предусмотрен. Какая статья? Судебное заседание. Какая статья? Ну, не знаю, вы, например... Если уже... вы не знаете, значит, зачем вы говорите? Я знаю. ...называть? У меня такое ощущение, так вы называете, вы возражаете, правильно? Молодцы, я вы назвал, нарушаете акты. Права, и вы я думаете, назвал. Что заседание? Вы думаете, вы помогаете? Вы говорите, что вы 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 нарушаете свои права, не вы ссылаетесь, не нарушаете мои на, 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 на на права. Не нарушаете мои права. Не Посягать на мое приватное життя. Не моя не работа, и приватное життя повязано. Это не приватное життя. Это ваша работа. Моя работа что? Сейчас я на своей работе? Заседание началось? Нет, не началось. Вы снимаете это меня. Публичное это публичное место. Я покажу заседание сюда. я еще раз повторяю, вы снимаете меня. Это державный орган. Вы меня слышите или нет? Вас ну, раз такое дело, пожалуйста, предоставьте документы. Кто вы такой гражданин Украины? Может Вам я не собирать дети. Обязан. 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 Да, Обязан. На представитель чего? На то, что вы снимаете мое особое Вы снимаете меня сейчас. Вы снимаете меня сейчас, снимайте себя. Вот не трогайте камеру. Еще раз повторяю, покажите документы, что вы гражданин Украины и вы не какой-то там провокатор и так далее. Документы. Я, не, я гражданин Украины. Документы я показал на входе. и не обязан чем показывать. Документы? Я не покажу документы. Я показал документы на входе. Вы на знаете, кого мне жаловаться? Было бы каким то другим, гражданином... Я повторяю, на рассылку. кого мне жаловаться? Вы сейчас снимаете меня, собираете информацию обо мне. Кто вы такой? Жаловались на вольного слушателя. На какого вольного слушателя? Ну не знаю. Я еще раз повторяю, кто вы такой? Я гражданин Украины. Фамилия, имя, отчество, адрес проживания, документы, покажите, Я, я свои документы. Вы собираете информацию обо мне, вы меня снимаете. В дальнейшем вы эту информацию будете незаконно использовать. Я вам не даю согласия на то, чтобы вы меня снимали. Вы Мне это не понимаете? Что значит не нужно? Я вам сказал, почему не нужно. У Скажите. вас документы на видеокамеру с собой есть? У меня есть, все необходимое. Покажите. Я не обязан вам ничего показывать, понимаете? Ну, я так понимаю, что вы хотите у вас задачи голосовать у меня была задача на заседание вы срываете судебное заседание раз вы срываете судебное заседание Назовитесь, пожалуйста, кто вы такой, на каком основании снимаете меня? Я вы понимаю, понимаете, что я вы нарушаете мои конституционные права, вы не имеете права без моего согласия снимать меня в частной жизни, а в момент судебного заседания вы имеете право снимать только с моего письменного согласия. Кто вы такой, Представьтесь, на каком основании вы снимаете? На каком основании вы снимаете, если вы уже заговорили. Еще раз повторяю, вы меня снимаете на видеокамеру. Okay. Я здесь нахожусь как частное лицо сейчас. Пока не начато судебное заседание, вы нарушаете мои права. Кто Это вы такой? место. Кто вы такой? Я гражданин Украины. Фамилия имя отчество? Не буду вам ничего говорить. Я так понимаю, цель голосовое заседание. Ну, у вас тут все получится. Подруга, спасибо. Если у человека нет с собой документов, то есть которые установят ну, имя, фамилию имя мне надо знать, кто собирает обо мне информацию. Командир, это подруга? Командир патруля. Приготовьтесь. Если у человека нет с собой документов, значит будет... У меня документы есть, нет с собой. Ну вот мы ну, выясним сейчас, что вы цель собираете обо мне информацию. Это все. Это все. Это очень просто. Не собираю информацию у вас. Собираю информацию, фиксирую судебное на заседание. Это вы объясните уже потом. Так да, о чем я вас спрашиваю? Объясните такую проделку. Я так понимаю, у вас вот этот человек надо, да? Раз он с вами так общается, да? Правильно? Да?